Спынишься на день, затримаешься на годы. Отзначил Константин Сумар под час урушения премии «Якость» с керовникам ведущих предприемств Брестского региона. Кто на Брестчине самую лепшую продукцию, давилась Татьяна Болтусь. прэміі якасць 15 гадоў. Традыцыйна ўжо пяттую весну дасяненення ў галіне якасці адзначаюцца як на рэспубліканскім, так і на абласным узроўні. самаяая прэстыжная прэмія ўрада Рэсублікі Беларусь. Сёлета яе ўладальнікамі сталі корыныскае прадпрыемства па лесе таварыства за абмежаванай адказзнасцю Франэса, унітарнае прадпрыемства Брэста аблгас і вагонна дэпо баранавіцкага аддзялення беларускай чыгункі. На працягу ўжо ша гадоў брэская вобласць лідыуе па колькасці лаўрэатааў. У многим становчая досягнение – это выники модернизации. Они постоянно занимаются модернизацией, изменением технологий. И самое главное, таким образом они своим примером показывают всем остальным, куда надо идти, что только именно через модернизацию, через изменение технологий, через привлечение лучших технологий на свое производство можно добиваться хороших результатов и можно уверенным быть в том, что эта продукция будет востребована не только у нас в стране или в области, но и за пределами республики. От якости продукции целком залежит конкурентоздольность и экспортный потенциал. До речи Брешчина не первый год утримливая позиции лидера по экспорту. Шмат иди на Россию. Так, по колькости лауреатов у номинации «Лепшие товары Республики Беларусь на рынку Российской Федерации» Брешчина обошла все иншие в области. Есть препятствия в виде пошлины. Ну, например, на килограмме сыра где-то больше двух евро наценкой. Поэтому сразу становимся в неравных условиях. А интерес к этому продукции есть. Мы над этим работаем, но я надеюсь, в этом году и уже сможем какие-то специальные виды сыров поставлять кому в эту сам на рынок ЕС. Италию конкретно. Многие предприятия не первый год у лауреатах, как республиканских, так и международных конкурсов. Тому навод вывели особистую формулу поспеху достигается прежде всего это трудом. Это опыт, старые традиции, плюс новое современное оборудование, плюс желание работать на результат. Не зря именно слоган нашего предприятия «Всегда только лучше», и мы стремимся только к лучшему. Если делать, делать хорошо. Брестский облвыконкам признал переможцами у минулого года Брестский мясокомбинат, Пружанский и Барановицкий молочные комбинаты и коммунальное предприемство Брест Жилбуд. До речи ставка опошняга сделана шмат на снижение кошту квадратного метра. В этом году у нас программа построить 150 тысяч квадратных метров жилья. И в основном, значит, в городе Бресте, основная масса, это процента 80, город Пинск, город Барановичи, мы вошли уже в Минскую область, город Заславль, город Минск. Задача не отставать и подтримливать марку. А готовы подтримать любые проекты, связанные с инновационной деятельностью, навод на безвыплатной основе.